Чудное Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Слышишь, кто-то читает кто Пушкина, как прекрасно ты сумеешь. Здравствуйте, дорогие гости. Здравствуйте. Не удивляйтесь этим стихам, Пусти. ведь именно в этом доме жил Семен Сажинский, товарищ Александра Сергеевича Пушкина. А еще в этом доме номер три останавливался Тарас Шевченко. Садок Вышневый, Помните? А еще он был великолепным художником. Да, он был великолепным художником. разыскал экспонат Дрезденской галереи. Как интересно. Взгляните что то рисует картину. Вы рисуете портрет, у него это бальзам. Как похоже. Те же глаза, те же усы. Вы не интересуетесь нашим городом. А знаете, почему я рисую именно здесь, возле дома номер 11? Почему? Дом этот был построен женой Анареда Бальзака, Эвелиной Ганской, Родилась эта дама недалеко от Житомира. А знаете, что в ее младшую сестру был влюблен сам Пушкин? После смерти Бальзака Ганская навсегда перебралась в Париж, подарив нашему городу замечательное культурное наследие. Дом номер одиннадцать. Ну что ж, мне пора нести рукопись в издательство. Вы писатель? Да, да, я писатель. До свидания. И мне пора. До свидания. А вы еще сходите на Градскую лестницу. Интересно, место я вам скажу. Она была построена в усадьбе Барона Дашудуара и состоит из 184 ступенек. Ой, а я еще слышала, что